что я подумал, когда-то занимался авиацией, ответственные конструкции варил для летательных аппаратов. Наведи на трещину. Вот трещина, вот прям видно. Вот она. Вот так вот тыкни, ага, видно ее. И я вспомнил момент один интересный. Парни занимаются или занимались сваркой рам для самолета из сырой трубы вот этой. Я не помню, сейчас сталь 3 что ли. По-моему, такая была сталь. И я что-то подумал, если вот такая вибрация будет, вот такие вещи могут быть на раме самолета даже, если неправильно по технологии сварить. Да вообще сплав сталь 3 не идет под рамы. Специально есть сталь, которая она легкая, тонкие стенки, и она очень крепкая. Вот. А это вот при вибрации вот такие вот трещины могут быть. Просто узел бам отвалился. Вот. Ну ладно, продолжаем нашу раму квадроцикла.